Шова кабіна це не тільки економія квадратних метрів ванної кімнати, а можливість отримати турецьку баню, гідромасаж і головне скоротити витрати води в оселі. Тож сьогодні обиратимемо цей елемент сантехніки. Можно определить две основные разновидности душевых кабин. Это открытые и закрытые. Закрытые душевые кабины ограничены со всех сторон дверьми, задними стенками, также имеется небольшое накрытие. А открытые кабины ⁇ в основном инсталляция в углу комнаты душевой кабины, и они остаются открытые сверху. Обидві конструкції мають свої плюси та мінуси. Наприклад, у відкритій кабіні ви не зможете створити баню. Гідромасажні функції також будуть недоступні. Проте в ній буде обмін повітря із рештою кімнати, що оцінять любителі гарячого душу. А от щодо закритих кабін... вони бувають простими і многофункціональними. Простої душовій кабіні ви прийняли душ і побіжали на роботу. А многофункціональна душова кабіна може проводить ваші водні процедури з світомузикою. или превратить вашу душевую кабину в настоящую турецкую баню. Также может воспроизвести ароматизированный пар. И это далеко не все функции, которые может предложить вам душевая кабина. Самое интересное – это гидромассаж, конечно же. Функционал таких кабин просто дивовижный. Однако наиважнейшее не это, а организация стоку воды. Тут есть варианты. Вода в душевых кабинах должна стекать. Вопрос куда? Существуют душевые кабины, в комплектацию которых входит поддон. На нем очень удобно стоять, и он правильно организовывает ток воды в канализацию. Но бывают и простые душевые кабины, в этом случае вода стекает в отверстие в полу. В этом случае вам необходимы дополнительные устройства для забора воды в канализацию. Слід сказать, что практичнейше будет купить кабину с поддоном. Сэкономите и час на установление, и кошты на гидроизоляцию педлога. Главное при выборе поддона – это его материал. Самые популярные материалы – это эмалированная сталь, керамика или акрил. Керамика или фаянс подвергаются механическим растрескиваниям. А, например, эмалированная сталь при использовании душа выполняет функцию барабана и создается звуковые эффекты. Самое популярное и, наверное, практичное – это использование акрила. На нем и удобно стоять, І він найбільш довговічний, Тим більше якщо ви його укріпите металічним каркасом. Наостанок перед тим як йти в салон за душовою кабіною, визначтесь із розмірами, оскільки варіантів тут існує дуже багато, як в принципі і дизайнів. Гарного вам ремонту.